Да, вопрос исключительно сложный, но, как сегодня сказали, 17 раз Министерство финансов рассматривало, и разговор, спор продолжается. Вот недавно был опубликован отчет министерств перед правительством. Было сказано по всем позициям обнадеживающие данные оглашены. Это радует. Но с другой стороны, вот доверие правительству, исполнительной власти, все же не такая уж большая. Чуть больше половины населения. Это очень настораживает. Я вот, когда председатель правительства проводил специальное совещание с главой администрации по данному вопросу, я свое видение высказал. Думаю, если вы на вооружение ряд замечаний, пожеланий не примете, то положение останется и впредь тяжелым. Вот по данным, по итогам 2000 года, 2020 года безработных официально 31 тысяча в республике. Но неофициально обычно удваивается. Это 60 тысяч. По итогам 2019 года, по итогам 2020 года еще не вышло, у нас проживающие ниже прожиточного минимума было порядка 180 тысяч населения. Вот прибавьте, это практически 220 тысяч. 1/5 часть населения живут очень бедно. Нет подобающей работы. А республика идет к столетию своему образованию. Осталось совсем немного времени, практически год. Что мы будем рапортовать? Что мы сделали для своего народа, получив право автономии, потом республики, создав колоссальный экономический потенциал республики. Ради чего мы создали все это? Ради благополучия людей, наверное. В чем все же причина? Вот с 240 миллиардов бюджета в виде дотаций, выравнивания и так далее УЛУСам выдается где-то порядка 45 миллиардов. Остальные 200 миллиардов остаются в Якутске в централизованном порядке. Это огромные суммы же ведь. Я должен сказать, огромная диспропорция. С таким балансом, с такой структурой никогда вы не поднимете республику. Никогда. Отдельными объектами вопрос не решается. А наша задача решить проблемы людей. А люди не в министерствах расположены, а в муниципальных образованиях живут. Там находятся. Вот бюджеты. Что такое бюджет? В вашем понимании бюджет – это содержание социальной сферы. А где бюджет развития? Бюджет развития в руках правительства в централизованном порядке. Вот огромная армия муниципалитета, порядка 400 с лишним, вот тыкается-мыкается. С одной стороны, огромное удорожание идет, продовольствие дороже становится, услуги дороже становятся, энергоресурсы дороже становятся. Где эта тяжесть накладывается? Муниципалитетов. С другой стороны, министерствам все передано, эти полномочия. Они что делают? Пытаются решать, но не получается. Поэтому первая задача перед Ельтуменом
и перед правительством децентрализовать финансовые ресурсы. То, что положено муниципалитетам, надо отдать. И строго контролировать, строго спрашивать. Это функция правительства и министерства ведомств. Второе. Все же людям дать возможность работать. Возможность. А для этого бюджет развития должен быть в муниципалитетах. Пусть в первых порах в районном звене, в районном муниципалитете будет. Простой пример. Вот развить скороспелые отрасли усадебных хозяйств. Проблема. Там цена-то гулькин нос. Ни у кого нет денег. Ни в муниципалитете районном, ни в низовом звене муниципалитете. Или, говорите, участвуете в проектах. А проекты там хотят 2%. Должно быть финансовые ресурсы муниципалитетов. И того нету. Не говоря, как надо проектировать. Экспертизу проходить. И так далее. За счет чего они будут делать? Вот поэтому я больше, потому что наше заседание очень затянулось, вы упор делаете на децентрализацию финансовых ресурсов и создание, понимаете, бюджет развития на муниципальном уровне. Только тогда мы поправим, и только тогда мы поможем людям. Спасибо.